И какая от этого польза потом, что он будет вырублен? Какая польза нам, полуторамиллионному городу, от того, что будет э, развиваться так называемый элитный вид спорта, который хозяин Юрий Сапронов так его и величает? Это элитный вид спорта, очень дорогой. Меня это абсолютно не интересует. Меня интересует, как защитить наш лес, для того, чтобы туда ездили тысячи, десятки тысяч людей, отдыхали, занимались спортом. То же самое нас интересует, что все-таки происходит внутри лесопарка, с этим парком хаосом или солнечным, что там будет происходить. Вот основное задание наше, все-таки заставить власть ответить на эти вопросы. До сих пор они нам ответов не дали. Мы сделали уже три официальных запроса, два из них получили это формальные отписки. Но, если есть время... Зачитаю. Хорошо, я не буду зачитывать резолюцию, то есть все абсолютно вопросы, которые мы будем инициировать на общественных слушаниях, мы задавали уже официально, они оформлены юридически. И Надя Дольфович Керлис про них знает, он когда выходил к нам на митинг, он нас всех не назвал жителями, он обозвал, что-то пришли тут бездельники, которые не хотят идти на субботник, назвал лес лесопосадкой, сказал, что ничего у вас не получится. И потом махнул рукой, собрал вокруг себя кучку и начал рассказывать, как лес будет развиваться. Мы ему дали официальную резолюцию нашей митинга, что мы хотим как жители города Харькова получить от них разъяснение на эти их к действия. Ответа пока нет. Будем добиваться через общественные слушания. Все, спасибо. Я сказал. <связываются> Скажите, пожалуйста, как быть с инициативной группой, которая выступает в поддержку гольф а у нас Сейчас есть такая? Здесь, здесь ее представителей нет. Инициативная группа может послать. Есть да, Да, вот, борьбы за сохранение лесопарка но он не назвал вот, нашу организацию я вообще-то депутат областного совета представляю блок металлины и мы были инициаторами и практически так сказать, организовали два мероприятия а именно пикет 14 апреля перед областным советом 29 апреля пикет перед городским советом причем и в том и в другом случае были, были нами инициированы выступления на областном совете и на городском совете кроме того завтра будет сессия районного совета Киевского района и там тоже будет инициирован вопрос о лесопарка уже депутатами районного совета представителями тоже нашего блока я должен сказать, что действительно проблема лесопарка чрезвычайно актуальна на сегодняшний день. Почему? Потому что идет массовая так сказать, атака на него, фактически его попытка его практического уничтожения. Он на сегодняшний день, этот лес, вы понимаете, он сам находится в стадии гибели. Почему? Если вы зайдете в лес, вы, наверное, обратите внимание, что все зубы растут кустами. То есть когда-то, около сотни лет назад, он был подвергнут тотальной вырубке, после этого дал ростки от дней, которые там были срезаны. И вот пошли эти торситроски, которые стали сегодня могучими зубами, но они, из-за того, что там корневая основа старая, они начинают сохнуть. И поэтому нужно спасать этот лес. А вместо этого его фактически на сегодняшний день занимаются его уничтожением. Поэтому я считаю и а, ряд инициатив, которые мы проводим, а, значит они должны на сегодняшний день у нас стать главной задачей для того, чтобы спасти этот лесопад. Каким образом это может быть достигнуто? И мы можем требовать от городской организации, от, от, от городской власти. Нужно создать соответствующие организации. Любые вырубки, которые там будут, они должны заменяться посадками новых деревьев, потому что на старых корнях уже новые расти уже ничего не может. То есть э, тут действительно мы не просто должны требовать того, чтобы остановить э, выделение, вырубку там под коттеджи или под клубы этого леса. А мы должны требовать восстановление восстановительных работ, сохранительных работ. собак для того, чтобы лес остался для будущих поколений. Для, не только для нас, но и для наших детей и внуков. Вот к чему мы стремимся, и это мы должны обеспечить. Спасибо. Уважаемые товарищи, Сергей Развитая, глава Харьковского организации Всеукраинской экологической линии. Я хотел, чтобы вы вернулись к обсуждению нашего собрания, собрание инициативное, для того, чтобы слушания вообще организовать. По-моему, э, по-моему, мнении, сказать уже присутствие здесь такого большого количества заинтересованных граждан, дискуссия, которая разворачивает выступление, говорит о том, что эта тема актуальна и э, нужна для обсуждения. Поэтому я предлагаю поддержать э, на нашим собранием инициативу по проведению общественных слушаний по проблемам э, в нашем населенном постраданий на нашем территориальном континенте. Андрей Григорьевич, помощник депутата городского совета, выровца Игорь Иванович. Да, так я уже представил. Значит, коротко. 28 марта, вы помните этот митинг, я выступал. И все, о чем я говорил, все сбывается. Сейчас, минуточку. Вот товарищ Кальченко в очередной раз обманывает вас. Он ни разу не сказал правду. Он говорит, что нет э, ответа от горсовета. Вот ответы от горсовета, которые получила его организация. Почему он не говорит про ответ главного управления? Минуточку. А, охраны природы. Умалчиваем. Минутку. Дальше. Вы должны теперь понять. Если вам сейчас организаторы этого собрания говорят, что это решение будет отменено, они вас откровенно обманывают. И просто, скажем, используют ну, ваш интерес, ваше беспокойство за судьбу леса. Оно отменено не будет. Не потому что, сейчас, минуточку, не потому что я так не хочу, не потому что есть законы Украины, вот. есть решение Конституционного суда от 16 апреля, СМРП, эти товарищи, вы послушайте меня, эти товарищи прекрасно об этом знают. И следующий вопрос, не следующий вопрос, где сидят представители Амадова, Арсена Борисовна? Так вывести провокатора вы провокатора из зала. Если столько людей говорят одно, то не надо провоцировать. Дайте мне сказать. Я говорю, ну, специально провоцировать. Минуту, я хочу Конечно. Я слышал вопрос. Почему гольф не расширяется в сторону областного поля?